Гучні пісні та аромати смачної їжі сьогодні доносились із селища Семенівка біля навчально-виховного комплексу номер 1 День захисника України, козацтва та покрови співпадає з днем народження Семенівки, який вже більше 200 років. Депутати Слов'янської міської ради організували для мешканців селища свято, яке об'єднало людей. Для мешканців Семенівки це дуже важливо, бо відомо, що саме цьому району Слов'янська дісталося найбільше під час війни 2014 року. Праздник прос. политичны никакой политики, никаких выборов. Все говорят, а что выборы, выборы. То есть люди привыкли, что м -м, все праздники просто каким-то выбором. Нет, выборов никаких нет. Это просто наш э -э, сельский праздник. Инициатива э -э, у нас возникла еще в прошлом году. Э Поэтому День рождения есть у города, есть День рождения у людей, а в нашем микрорайоне День рождения нет. Поэтому мы решили, что у нас тоже должен быть э -э, такой праздник. Все-таки мы должны объединяться, мы должны... М -м Друг к друг, друг, другу относиться теплее, наверное. Так вот, мы эту теплоту сегодня скажем так поднимаем, започатковываем и углубляем, наверное, так сказать. Хочется пожелать мира, добра, взаимопонимания и тепла каждому дому. Всего хорошего, жителям и более и ускоренного, скорейшего восстановления. Потому что это самый пострадавший район в городе. Хотелось бы, чтобы здесь все-таки все, кто потерял жилье или, может быть, частично потерял, чтобы они как можно скорее вошли в свои дома, почувствовали это тепло, потому что приближается зима. Ну, и депутатский корпус, и городской голова, они в этой части стараются максимально как-то все эти процедуры ускорить. Хотя есть процедура, от которой нам не уйти, нет и тендера, и прозора. Вот. Но, тем не менее, много уже сделано. Мир, значит, видите, как-то вот реализовывается через вот такие мероприятия. Это же прекрасно может быть, погода немножко подвела, но тем не менее, и депутаты вот приехали, так что хотим поддержать, поддержать людей в их в таком вот начинании. Настроение очень хороший, очень хорошее настроение, потому что праздник поселка у нас сегодня. Я думаю, погода Нам не стане, як гаряться, поміхаю. Свято прикрасив ярмарок виробів творчих робіт дітей та дорослих, кулінарні шедеври місцевих господинь та насичений музичними виступами концерт. Слов'янські депутати вітали гостей свята, дарували дітям подарунки та пригощали селян смачним супом, харчо, кулішем, теплими напоями та солодощами. Польовою кухнею частували військовослужбовці частини 3035 тридцять Нацгвардії України. Приготовили кашу палівою і чай. В честь праздника дня Семеновки. Сегодня такой очень хороший шанс показать нашим хозяйчикам, хозяевам, кто какую овощ вырастил, какую рубашку вышел, что что-то сделал на доске, на доске там выжиганием. детки обязательно сегодня на рисунке принесли свои, будут хвастаться, мы их будем поддерживать, мы их будем сегодня награждать. То есть, чтобы у них был вот этот задор э, поддерживать на всю жизнь. Это все бескоштовно. А то, что вот люди продают, то вот будет все. Мы хотим э, маломазки, так ну как оно будет. Все стоит э, очень мало, но нам надо купить для села, чтобы была у нас э, покосочная машина. Эта. Потому что об обкос, чтобы территорию делать, это очень очень важно. Турецкий плов. Очень, вот очень, очень вкусно и, и очень красиво. Вот поэтому вот решили купить. Самое главное, что сегодня день не только захисника ветчизны но сегодня и день казачества. Казачество всегда стояло вот на рубежах государства российского можно сказать. И вот, поэтому э, все, что касается э, таким прекрасным днем, и спасибо, что президент сделал ее красным э, числом вот, выходным, это дает возможность и вдохновение о том, что народ сегодня почувствовал, что такое покрова. Такой духовный праздник, который объединяет э, всех людей, которые проживают на территории Украины. Это самое главное. Я желаю всем односельчанам своим, чтобы все были здоровы, счастливы, чтобы был мир. Ну, в общем, всего самого лучшего. Наше все украинское. Перец, хлеб, пироги, сало. Дивитесь, какой горбуз у нас. Дуже довольны будет так как и у нас весело задорно интересно приезжайте к нам в гости я хотел бы в этот прекрасный день пожелать всем мира над головой быстрее что окончания боевых действий на территории Донецкой области, чтобы люди были счастливы и чувствовали себя защищенными на родной земле. С праздником всех! І здоров'я всім. не дивлячись на труднощі, з якими сьогодні доводиться справлятися селянам, бо як відомо, багато хто з них залишився без даху над головою. Мешканці Семенівки прибували в гарному настрої, співали, танцювали та пригощались смачненьким. Слід зазначити, що тут в цьому році народилось 13 діточок. Тож можна з впевненістю сказати, що народ не падає духом, об'єднується та продовжує вірити в краще. Ми всім желаємо рівняйтесь на посілах Сіменовку, праводіть. Себя такие праздники. Пускай это будет не только праздник села, поселка, пускай это будет праздник улицы. То есть поддерживайте в душе гармонию, радость. И тогда у нас и в городе, и в стране будет гораздо все лучше, все веселее.